Всем привет, дорогие подписчики, здесь моего канала, с вами я, Кевин, и сегодня будем продолжать записывать игру Minecraft Poker Edition. Сегодня я вам покажу, как можно невзначай так вот умереть в Майнкрафте, случайненько. Например, вот так. Этот разруш. Знаете, как бывает некоторые строят вот так вот. И совсем не задумываются о последствиях. Я вот так вот, друг у меня играл. Он построил себе такой домик, да, вот смотрите, сейчас я вам покажу, в чем прикол. Даже не смешно. Вот видите вы, там загорело все. И так вот огонь постепенно вот так расходится, так вот расходится, да, он начинает все воспламеняться постепенно. Так как дом у него деревянный был, он быстренько сгорел. Вот уже начинает все постепенно загорать. Вот, вот видите, вот тут уже начался огонь. Так вот огонь постепенно распространяется. Вот так, вот он уже тут. Как он тут оказывается, я это никогда не понимал. Вот как он там вот мог оказаться, это же просто нереально. Разгорается вот так, да, это понятно. А как он тут сразу? Вот так вот дом сгорел. Дом все на эти. А при этом он еще и спал. Какой дом тут сзади сгорает. Также еще некоторые делают тут так. Лавы. И вот так. Типа, чтобы это... Вот там, видите, уже сгорает она. Сейчас она там сгорит. И лава спустится вниз. Вот, типа, тут этого ничего нету. Вот, смотрите, лава спускается, да? Такая вот у него стеночка, да? И вот от лавы все мгновенно прям воспламеняется. И дом вот так постепенно сгорает. Давайте это все, короче, потушим. Самый быстрый способ потушить все — это сломать все. Врубаем лаву нафиг, пусть она не течет больше здесь. Вот. Сейчас, давайте все вот тут на все. Тут теперь надо. Я слышу, что это еще горит. Ну вот на этом я уже, пожалуй, закончу. С вами был Кевин. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. И до новых встреч.